Реформу в соціальній сфері торкнулася такого болючого питання, як перегляд пільг на проїзд у транспорті та на житлово-комунальні послуги. Зокрема, з 1 червня планується скоротити кількість категорій пільговиків, яким належить безкоштовний проїзд. Тож цю тему не уминули представники слов'янських ветеранських організацій під час засідання ради ветеранів від 29 травня. З 1 юня в кастижелінодорожних написано, що відміняються льготи на проїзд в електричках для ветеранов труда, детей войны, пресса наша «Ветеран Донбасса», две последние газеты, очередная пенсионная реформа. И написано здесь, в этой статье, без реформы пенсионной системе в Украине не выжить. Уверены в правительстве Украины. Мы говорим о том, что не выжить, когда замораживаем пенсионную реформу не выжить без этого. Кроме этого, обваливаем гривну по требованию Международного валютного фонда. Кроме этого, резко повышаются цены на продукты питания, на лекарства, на коммунальные услуги. Сегодня мы говорим о том, что и льготы начинают у нас забирать. Мы говорим за то, что законы государства должны выполняться. І прізвисько закон о статусі ветерана війни гарантії судзащити для роз'яснення нових норм законодавства взяти участь у засіданні запросили представника управління соцзахисту населення. Марина Удавенка озвучила перелік категорій, що підпадають під реформу, а також найменш захищених громадян, хто й надалі користуватиметься звичними пільгами. Касається в першу учереділь льготного проїзду, Ну опять же, хочу замітить в автомобільному транспорті в самої первої очередь, тому що. Что... Льготный проезд в общественном транспорте городском, так как троллейбусы остается. То есть пенсионеры там ездят. Инвалиды, первой и второй групп, сопровождающие их тоже ездят. И опять-таки отмена льготного проезда в автомобильном транспорте касается не всю льготную категорию, а лишь некоторую. Льготный проезд остается у инвалидов войны, участников боевых действий. Остается также он у чернобыльцев и остается он у детей из многодетных семей, ветеранов воинской службы. Коснулась в данном законе участника войны, вдов участника войны и героев за особые заслуги в военное время. Убрали у ветеранов труда. Дети войны никогда и не пользовались правом льготного проезда в автобусах. Вы это прекрасно знаете. С июля месяца согласно закону Украины, принятому еще в декабре месяце. Тоже не, не всех коснули, коснутся эти изменения в законе. Опять-таки, они не коснутся инвалидов войны и участников боевых действий. Эти изменения коснутся участников войны, вдов, участников войны, инвалидов войны, участников боевых действий. Что касается этого закона... Порядка предоставления по новому еще нет. Как льготы будут предоставляться, из какого расчета. То, что говорили предварительно и мы видели, будет учитываться социальная налоговая льгота для предоставления льгот. На сегодняшний день она составляет 1710 гривен. Если размер пенсии и доходов других, какие будут включаться доходы для расчета этой льготы, тоже никто еще ничего не знает. Как предоставляться будет, якщо у чоловіка 1710 сімсот и выше, то льгот у нього не буде. За льготами чоловік должен обращаться каждые полгода. При личном обращении льгота продлевается. серед запрошених на раду ветеранів. Був представник народних обранців на місцях. Депутат Слов'янської міської ради Вадим Лях Тож, коло обговорюваних питань розширилась розглядом політичної ситуації в країні та нагальних проблем Слов'янська. Ми сьогодні говоримо соціальні реформи. Де має також у нас це жінка на антісоціальний характер уміють? потому что у нас в Верховной Раде правящей оппозиции сегодня нет лоббистов, людей, которые бы лоббировали именно интересы ваши, мои интересы. Сегодня мы там видим, лоббируются интересы больше... Олега. Да, так скажем так. Как и, как и было и в прошлые да. разы, так и сейчас. Честно вам скажу, всегда считал, что вот это единственный такой социальный, ну как в несах государства, да, когда у нас были действительно ну, нерыночные цены на энергоносители. То есть это действительно позволяло э, деньги, сэкономленные на энергоносителях, на отоплении, действительно купить медикаменты, пусть по высокой цене, но куда-то направить в другое русло. На сегодняшний день, я думаю, что все вот эти вот сбережения, они за, день, два, за месяц, два, три, они вымуются из города. И сегодня вот с такими тарифами мы сегодня почувствуем наполнение бюджета, потому что люди будут все основные свои средства платить за тарифы. Никакая субсидия там не спасет. Сегодняшнее вот собрание должно оно быть в конкретику выражено. Именно ваши именно требования, пожелания, сформулированы к обращению к депутату. Мы постараемся эти обращения передать через тех депутатов, с которыми мы общаемся. Ну и, безусловно, уже следить за тем, как эти депутаты будут наши требования озвучивать с трибуны Верховной Рады и будут за них бороться. Потому что Вибори, апеті ж не за гранітокав местные, по всей видимости, уже говорять, і виборах Верховную Раду. Звісно, про наболіли в голос заговорили представники ветеранських організацій, за плечима яких інтереси тисяч людей похилого віку. На думку цих людей з активною громадянською позицією напередодні майбутніх виборів треба робити певні висновки, аби не пропуститися помилок. місті Славянське в январі і февралі кількість умерших перевищила кількість народжених в два рази. В марте месяце это количество умерших превысило число рожденных уже в 4 раза. 30-х так не давили, как сейчас нас дали. Я хочу сказать по вот себе. Я был, никогда не был бедным. Никогда не был. Я трудился, я помню эти 60-е, 70-е годы. Вот, мы строили здесь дома, мы за месяц пятиэтажный дом выставляли за месяц. Вот. Мы давали жилье людям. Мы тогда работали, думали, что наши дети будут жить. Правда, выучил своих детей, дал высшее образование, все. Ну, а сейчас пошло внукам даже работать негде. Что это? Что это за власть довела уже? Субсидии это обидели настолько наших бабушек ситуации. Ну, я вкратце расскажу. Бабушка живет с семьей, семья построила дом, не принят дом, они живут в том доме, приписаны здесь, получить она субсидию не может. Она льгочится да, она немножечко получит там по льготе, и все. Как быть с такими людьми? Надо поднимать вопрос, потому что каждая, наверное, четвертая семья попадет в беду. Вот повыставляли людям счета за апрель месяц, и очень большие суммы никто уплатить не сможет, потому что полторы тысячи, две тысячи, вот такие вот суммы. Как Интересный. с этими людьми быть? А этих людей очень у нас много. Я удивляюсь, посмотрел ваше заседание вот последнее, и я, оно у нас оптимизма не вызывает, понимаете, когда на заседании... Правый сектор уже у вас участвует, полиция а, ну, участвует, понимаете, так, так где тогда власть наша в, в городе так. И мы просто. этот раз упустим подготовку к выборам или нет Федорович, то вот это наше говорение, она ничего не будет стоить.